канал 4 друга. И с вами Кирилл Абасанцев, Захар Крутыш и Максим Про. Ты что какишь сам, я Наротов? И я Миша. Это Миша Чепушилов. И сегодня мы будем играть в туки-туки. Надеюсь, вы правильно знаете. Я, как вы помните, Андрей, он не участвует в нашей банде. И сейчас я остановлю камеру, пока они будут вот это прятаться. Все. И мы начинаем искать их. И... Ой, я слышал и видел кого-то там. Наверное, этот челик там. Ну, блин, мне кажется, еще там кто-то. Может быть, там проверить. Туки, Кирилл! Все, успел. Я сказал ведь. Я тоже. Мы одновременно с тобой сказали.Ничего не знаю. Да! И Миша победил. И у меня есть шанс найти Захара. А я пока буду искать. Ну, точнее, не искать, а вместе с ним, а то ему, наверное, неудобно. Конечно! Там девочки сидят. Что, Захар? Откуда? Да, видите, такой, ну так, стуки, черния. Давай. Стуки, Захар. Ну, мне кажется, все честно. Мне кажется, он выиграл, но... Ну ладно. Так, и кажется, сейчас будет... Можно я буду? Можно я буду? Пусть Кирилл. Ладно, Кирилл, держи. На, держи камеру. Самый красивый пупсик. И считай до 60. А где стоп? Скажи. Короче, Я мы видел сейчас тебя. пока останавливаем камеру. И Кирилл дальше будет считать да. до 60. Да, давайте всем пока что останавливаем камеру. Значит, я там кого-то видел за машиной черной. Ах ты! Ладно, Миша. Я пока возьму, а то, наверное, Кириллу неудобно. Так, мы продолжаем запись. И я, короче, пока уже точно не мать. Я первый это сделал. Мы продолжаем. Кирилл, куда намечаешься сейчас пойти? Я, наверное, вон туда, в пустыню. Ну, за машинами точно никого нет. Я вообще их не вижу там. За машинами. Вон там, может быть, есть кто-нибудь? Ну, не знаю. Вот, может быть, где-то в кустах кто-то сидит. Или вон там в кустах. Вон там вот. Может быть. Не знаю. Максим побежал! Максим! Ура! Все они выиграли. И Кирилл становится опять, мама, понимаете? Опять. Мы сейчас пока приостанавливаем. И когда Кирилл засчитает, он начнет, начнет, а уже будет нас искать. Давайте, всем пока. Миш, ну зачем ты... Так, я там кого-то... Да, это точно не Захар уже. Это точно не он. Туки, Миша! Блин, яма. Наверное. Ну, хотя, да, я точно уже ма. Почему это Макса еще не поймали? Ну и что, он же все равно... Я уже буду ма. Кстати, велик нашего друга. Так, Кирилл пока ищет. Это очень тихо. А какой-то машина приехала. Всем привет, сегодня я Лола Ложка. Она представляет себе там Лола что-то. Ложка. Кока-кошка. Кока-кошка. Лола Ложка. Лола Ложка. Ты что делаешь? Как думаешь, куда сейчас пойдешь? Идешь? Куда сейчас идешь, Кирилл? А за то, что он мог бы в кустах быть бы, мог. Может, он и здесь в кустах. На самом деле, там вот Максим спрятался. Он бежит! Максим побежал! Кирилл, что его перегонит? Да, мне кажется, Максим
Максим выиграл, потому что я даже Он его даже не докоснулся. Хорош, И не сказал. Максим. Ну, я буду я сейчас пойду опять считать. Ну, а вы пока... Ну, я пойду считать, а они пойдут прятаться. Поэтому пока что пока. А мы продолжаем. Так. А вот там Кирилл был. Туки, Кирилл. Вот он. Я его запалил. Так. Как думаете, где они все? Я думаю, что кто-то сидит в кустах. Вот думаю. Может быть. Я не знаю. Блин. Так, кажется, если они там уже вдвоем, кажется, там еще может быть и Максим, но я не знаю. Максим. Туки, Максим. Да блин, я опять мама даны. Ладно, они ведут прятаться, я опять буду считать. Давайте, останавливаю. Но мы продолжаем. Так. Я не знаю там. Что? Редки. Опа, Захарик. Туки, Захар. Или хотя... Не знаю, не знаю. Еще раз проверю на всякий случай. Опа. Туки, Кирилл! Я успел. И Кирилл будет в следующем раунде. Почему Будет я? мат, потому что я еще никого не заметил. А Захар что, не будет? Я не знаю, я его не заметил. Так. У меня есть предположение, что Макс будет там, или он там вот. А Захарик где? Опа, Захарик! Туки, Захар! Туки. Там еще был Максим. Я не заметил Кирилл. Вот, еще раз. Туки, Захар. Да, Захар. Все равно Кирилл. Так, я видел, там еще Макс был. Опа, через стекло. Видите, у нас что-то случилось тут с камерой, поэтому мы пока продолжаем. Вон там Максим. Я его хочу замаять. Не знаю, когда он сейчас может побежать быстренько. Его надо увидеть. Макс, тебя заметили. Так, быстренько. Оп, сразу. Оп, Максима нашли. Максим! По-моему, одновременно. Да, поэтому ладно. Это Короче, ничья. ну а на этой минуте мы заканчиваем. Стой. И, ребят, если не хотите, чтобы к вам пришел Лизагуб, подписывайтесь на канал. Ну мы, короче, заканчиваем. Всем пока!